Первым из наших героев стал Иван Нишенко, аспирант кафедры прикладной математики и информатики. Он занимается гидрологическим моделированием, исследуя наводнения на реках Абхазии. Мы обсудили с Иваном, как он пришел к этой профессии и что его вдохновляет. Я закончил факультет физико-математический Абхазского государственного университета, кафедра прикладная математика и информатика. После поступил работать в Институт экологии, и спустя какой-то промежуток времени Роман Саидович предложил мне участие в одном из проектов, где связано было с гидрологическим моделированием. Но в тот момент я имел какое-то слабое, наверное, представление, в принципе, о гидрологическом моделировании, но сама специфика, сам процесс меня очень сильно заинтересовал. Плюс к тому же в этот проект были приглашены эксперты, которые за довольно короткий промежуток времени научили меня всем необходимым таким азам для того, чтобы я мог самостоятельно проводить какие-то эксперименты, какие-то моделирования. Мы также поэтапно разобрали действия специалистов при проведении гидрологических исследований рек Абхазии. Иван рассказал о том, как собирают данные, используют современные методы и программное обеспечение для численного моделирования. С глобальным изменением климата увеличилась частота и интенсивность выпадения осадков. За короткий промежуток времени может выпасть такой объем воды, что средние и малые реки Абхазии не способны пропустить такой объем. Данная профессия позволит спрогнозировать или принять необходимые меры для того, чтобы предотвратить наводнение на наших реках. Самое такое интересное – это то, что я, сидя за компьютером, могу смоделировать различные процессы, могу смоделировать критические ситуации, при которых выходит вода из своих русел, происходит наводнение, определить эти критические участки, а также дать необходимые рекомендации для того, чтобы предотвратить. Я считаю, что антропогенный фактор является одним из основных аспектов наводнения на реках Абхазии, потому что выбрасывается мусор строительный, в том числе в русло реки. Это является таким небольшим подпором. Во время паводка река начинает выходить из своих русел, происходит наводнение. Второе, наверное, это строительство, то есть плотная городская застройка вдоль русла реки мешает как-то управлять рекой, то есть предпринять какие-то меры для того, чтобы предотвратить наводнение. И также, наверное, это сооружение каких-то мостовых конструкций, которые не способны пропустить тот поток воды, который необходим при наводнениях. Обсуждая науку и пути ее развития, Иван отметил, что для молодых специалистов очень важна мотивация, получение грантов и возможность участвовать в различных исследовательских проектах. Молодому специалисту необходимо выбрать интересную тему исследования для того, чтобы он в него больше погружался, больше интересовался. И также необходимо выбрать хорошего научного руководителя, который будет его направлять или помогать избегать каких-либо ошибок. Также необходимо исследовать уже имеющиеся научные труды, смотреть, какие методы уже изобретены и как они применимы в данных условиях. Выдвигать свои идеи и применять их на практике. И, наверное, еще это научные публикации, имеющиеся результатов и участие в различных научных конференциях. Молодым специалистам не хватает грантов и проектов, под которые бы собирались бы команды под решение конкретных, интересных научных и практических задач. Конечно, было бы интересно общаться, обмениваться опытом и полученными результатами с различными институтами, но, к сожалению, в данном направлении, в направлении гидрологического моделирования, очень мало людей, очень мало институтов, и поэтому сейчас это пока очень сложно. Иван также поделился своими планами. Для него крайне важно развиваться в науке и достигать новых результатов, ранее неизведанных. Как отмечает Иван, самое важное, чтобы его исследования и научные открытия были полезны для республики. Изучая, более погружаясь в данную тематику, понимаешь, что очень много чего еще не изучил. Так, например, сейчас занимаюсь тем, чтобы написать какое-то небольшое программное обеспечение для уровнемеров, для того, чтобы рассчитывать непосредственно расход и скорость течения. А в будущем, конечно, хотелось бы изучить влияние таяния снежного покрова на
реках Абхазии. Ну, чем больше я изучал, тем больше я погружался в эту тематику, тем больше мне были интересны различные инструменты и методы, которые уже доступны на данный момент, на то, насколько они применимы в наших условиях для наших рек. Молодой аспирант показал нашей съемочной группе, как происходит гидрологическое моделирование рек и почему оно столь важно. Так, например, исследуя реку Баслу, команда специалистов выделила варианты развития событий, при которых можно избежать наводнений. Они также спрогнозировали на несколько лет вперед возможность подтопления местности, учитывая погодные условия и выпадение осадков. Ну, события, которые произошли в 2021 году на Басле, это наводнение, нас заинтересовали, и мы провели какие-то свои работы. То есть была полевая работа по съемке нижнего течения реки Басла. То есть это мы создали с помощью геодезического дрона геоподоснову, то есть рельеф, цифровой модели рельефа, для того, чтобы пустить воду с теми осадками, которые приблизительно выпали в тот период времени, чтобы посмотреть, как распространялась вода, определить причины и участки, на которых произошел выход из берегов воды. Иван Нишенко – это яркий пример того, как молодые ученые могут внести значимый вклад в развитие науки и общества. Ну а мы с нетерпением ждем его новых открытий и желаем успехов в научной карьере. Алиса Адлиева, Сандро Облотья, Абазат ТВ.